Сейчас, ну, пока никого нет, можно здесь А наверное, вы сам. говорили, что пенсию не на ком испытывать. Стой! Не присидите! Я буду в роковое время позорить гражданина сам. А вы говорили, вредная, вредная субпенсия. А гуманитарий уже не спробовал? Демократию скоро пройдет. Я тоже очень рад вас видеть, господа. Знаете, я пришел с тем, чтобы сообщить пренеприятнейшего рода известия. Да? К нам едет КВН. Поможете, девочки? Этот вид общественной деятельности идет в разрез концепции моего мировоззрения, иначе как халтер, как и не назовешь. А с этим уже что? А суспензия с этой да Я же просила оставить суспензию возле ГВН. А как я же уже был? Я, конечно, мифически извиняюсь, я как бы вот с выпусти... Я с физкультурного отделения, понимаете? Его закрыли, да, но я-то выпустительные экзамены не сдал, да. Я с вами тут постою, хорошо? Ну, ладно, чего не сделаешь ради лишней пятерки по литературе? Ой. Ну, то есть лицо его только тут 25 лет, а это аж три в кубе. Слова? Эй, успокойтесь, да, и что? Слушайте, у вас тут что-то жаркое, я растянусь. Ребят, ну послушайте, но ведь у нас есть возможность сыграть с такими-то людьми. Вы знаете, премьер-министр министр Медведев посоветовал учителям заняться бизнесом. И знаете, чем занимались наши? Сергей Игнатьевич! Он писал предвыборные обещания для депутатов. А вы знаете, его усы слышали больше литературы, чем среднестатистический десятиклассник. В этом году он пару раз взламывал электронную почту Пентагона для Северной Кореи. И наконец, Максим Петрович! <связывая> О, дружище, дружище! да тебе кровь на анализ сдать. А -а -а, на мельдоне? Да нет ему на пшинку. <связывая> как видите, Максим Петрович взялся для, спорт... для спортивного журнала. Видите, ребят, ну не все так плохо. Ну что, какие новости? У меня есть новость. Джаман Андрей Демьянович в этом году снялся в фильме про бандитов на НТВ, а на заработанные деньги поехал отдыхать на... Ну, Ребята, чтобы мы сегодня прекрасно все понимали, ну вы поймите, у меня уже даже миниатюра про армию готова. Смотрим.